Я его мужу, этот продукт, потому что он у меня курильщик. И он еще пропил где-то полбаночки, то есть даже весь курс не пропил. Я уже заметила, и он заметил результат. Наверняка многие курильщики, и те, кто живет с курильщиками, да, знают, как они кашляют по утрам, когда встают. Вот у нас тоже была такая проблема. Муж вставал и утром начинал кашлять. Выходил на работу за дверь, да, и спускалась по лестнице, он прям сильно кашлял. Я еще думала, бедные соседи, наверное, они его там в душе сильно ругают. И потом, когда начал пить этот продукт, через какое-то время я говорю: слушай, а ты сейчас кашляешь? Он говорит: нет, не кашляю. И действительно, я несколько прям утром понаблюдала, да, за этим. Действительно, муж перестал кашлять. Курильщик со стажем. И вот такой замечательный эффект на нем уже есть. И